Пацики, смотрите, что мне мама купила. Так он же еще машинку трансформируется. У меня дома что-то такое же есть. И что, он у тебя также в тачку превращается? Да, и вот такой же синий, еще и красный есть. Ну и что, и где они у тебя? Я чуть никогда не приносил ты мне их. Сереж, я там разогрела, пойдем покушаем. Ща, пацаны, я быстро. Блин, я бы тоже споел. Ну. Антох, ты что делаешь-то? Сейчас подожди, я все расскажу. А чё, где Леха? Да он что, домой ушел? Что я даже не видел. А где? Где мой трансформер? Не знаю, может, его с собой когда пошел кушать взял? Да нет, я его здесь оставлял. Давай искать.